Всем здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале Мистер Макар. В общем, показываю новый телефон в своей коллекции. Это Samsung C3011. Телефон 2011 года. Ну, конкретно этот не знаю какого, но производился с 2011 года. Такой аппарат. Я уже как-то показывал общий, в принципе, обзор моей коллекции. Вот еще один экспонат. Вот, новый. Сегодня я вам покажу звуки у него. Вот, послушайте. Они здесь классные.
Вот, все его звуки именно по музыке. Такой вот классный телефончик. Вот. Samsung C3011.